Mesdames, Messieurs, je suis évidemment très heureux de pouvoir participer à cette conférence, puisque j'ai eu déjà la chance de participer il y a 2 ans à une conférence ministérielle à Astana sur le dialogue des civilisations et les rapports entre l'Est et l'Ouest, entre l'Occident. Уважаемый господин министр, уважаемые дамы и господа, я счастлив принять участие в этой конференции. Одна из причин то, что в течение 2 лет я имела возможность работать в группе в Астане, которая занимается вопросом диалога цивилизаций и между Востоком и Западом. И данная конференция свидетельствует о том, что идет процесс взаимопонимания, диалога цивилизаций между народами Востока и Запада. Я бы хотела сказать несколько слов о опыте меньшинств в Европе, в частности Европейского Союза, в рамках нового Лиссабонского договора, который вступит в силу 1 декабря 2009 года. Comme vous le savez, la nation renferme la majorité d'une même population. Идея нации появилась в XVIII веке. Если говорить о Франции, то это связано с принятием первой конституции 1791 года. La nation doit englober toujours l'ensemble des populations vivant sur le territoire, et la nation, c'est déjà la population majoritaire en nombre, mais qui n'exclut jamais les minorités vivant sur le territoire national. Понятие нации, конечно, прежде всего включает в себя большинство населения, проживающего на этой территории, но при этом хочу еще раз подчеркнуть, что она не исключает интересы и меньшинств. L'histoire de l'Europe a longtemps été bouleversée par l'histoire des minorités, et vous le savez, un certain nombre de guerres en Europe sont nées pour protéger des minorités. Это одновременно история многочисленных выступлений меньшинств, и вы знаете, что они приводили неоднократно к многочисленным войнам и другим волнениям. Хотела несколько слов сказать о месте понимания нации в глазах национальных меньшинств с точки зрения, и второе понимание нации с точки зрения национальных меньшинств и большинства. Tout d'abord, la nation face aux minorités. Alors, il faut s'entendre sur ce qu'est la nation. La nation, c'est une identité sociale, mais en même temps, c'est une identité qui est menacée, possiblement par des minorités toujours croissantes en nombre. Нация, с точки зрения национальных меньшинств, это прежде всего социальная идентичность. Есть ли здесь угрозы с точки зрения социальной идентичности? La nation, c'est une communauté, non seulement une communauté humaine, mais c'est une communauté morale, c'est une communauté parfois ethnique, c'est une communauté également politique et géographique. Нация – это сообщество не только в плане с точки зрения гуманитарной, но с точки зрения морали, этнических норм, политических и географических. Et la nation, c'est aussi une vie en commun. Ce sont des guerres passées en commun. C'est un drapeau, c'est une hymne national. Donc c'est une globalité qui forme la nation, globalité physique et globalité intellectuelle. Нация – это все, кто живут сообща, живут без войны, имея один и те же символы, гимн и так далее. Это глобальное сообщество. Mais la nation, c'est un ensemble humain dans lequel une partie apparaît comme majoritaire et non pas unanimitaire. Et à ce sujet, nous avons un des premiers textes qui est un texte de l'époque de Bonaparte en 1801 et qui reconnaît d'un point de vue religieux que
la religion dominante est celle de la majorité de la nation et non pas de l'unanimité de la nation. On est en Europe ce que l'on appelle une immigration contrôlée des minorités. Для Европы сейчас миграция является необходимостью. В силу того, что есть дефицит рабочей силы, есть дефицит демографический, в Европу приезжают из различных стран Северной Африки, Черной Африки, из других более отдаленных стран. И поскольку это необходимость, то государства Европы, они должны как-то организовать эту миграцию, вести эту политику миграции, то есть сделать контролируемую миграцию. Deuxième aspect, la place des minorités face à la nation. Alors, face à la nation, les minorités peuvent avoir deux orientations, soit une orientation de compréhension et d'entente avec la majorité, soit au contraire une volonté de lutte, une volonté de refuser l'État, de refuser la nation. Если говорить о месте меньшинств в лице нации, то есть как бы два направления. Одно – это понимание большинством роли и прав этих меньшинств, и второе, противоположное, это когда государство пытается отказаться от признания этих меньшинств. Dans l'optique de l'entente, de la... Такая политика должна подразумевать сотрудничество, которое ведет, значит, либо к ассимиляции, значит, а также к политике, значит, обозначения юридических и человеческих рамок этих взаимоотношений. La devise dans les statuts dérogatoires juridiques, il faut reconnaître l'importance du travail du Conseil de l'Europe qui est à Strasbourg. С точки зрения определения юридического склада, очень большую работу ведет Совет Европы, находящийся в Страсбурге. Et là, il y a quand même 46 États européens qui élaborent ensemble des normes juridiques pour respecter les droits des minorités. В течение более 40 лет принято огромное количество различных документов, которые как раз направлены на уважение прав меньшинств. En particulier, il y a la Charte européenne des langues régionales et minoritaires qui impose aux États membres de respecter leurs minorités dans l'éducation et également dans la reconnaissance de droits spécifiques, en particulier le droit à l'utilisation de la langue nationale de la population minoritaire. В частности, можно сказать, привести пример Хартия о языках, которая предусматривает уважение прав меньшинств в области образования, традиций. И, значит, здесь закреплены все те права, которые позволяют меньшинствам сохранить их права в области образования и языка. В Ирландии, в стране Басков или территориальной автономии Корсики. То есть, опять же, все эти документы позволяют им, не отрываясь от государственности, но сохранять свою особенность. L'objectif, par conséquent, est de permettre aux minorités d'exister à l'intérieur des nations en Europe dans une garantie juridique pour éviter les dérives séparatistes, pour éviter même des dérives terroristes. Donc c'est vraiment la réussite de l'Europe que de reconnaître l'unité, l'union dans la diversité, de reconnaître les droits des minorités, non seulement de manière théorique, mais également de manière pratique.